Лето заканчивается, скоро в школу, но бывает так, что не все дети 1 сентября садятся за парты. Чтобы такого не случалось, в конце августа комиссия по делам несовершеннолетних организует рейд для проверки готовности детей к школе. Результаты неплохие. Конечно, большая часть детей готова к школе. Родители и о форме позаботились, и о канцтоварах, и такой настрой хороший. Вот каждая группа приезжала, рассказывала, и везде были рассказы о том, вот, как изменилась ситуация в семье. Там, допустим, с удивлением узнаем, что наконец-то родители работают, что дома навели порядок. Такие рейды проводятся ежегодно. В этом году было создано семь групп, в состав каждой входили три человека – инспектор полиции, социальный педагог и социальный работник. Семь единиц автотранспорта было выделено от межмуниципального отдела полиции, управления социальной политики и управления образования. Мы посетили 117 э, семей э, и 69 вот безоговорочно, то есть уже никаких мер принимать не надо. Дети готовы к школе и не только в материальном плане, но и психологически готовы к школе. Они обязательно приступят э, к занятиям. Вот по остальным детям, в общем-то, там еще требуется э, какое-то вмешательство комиссии или по образовательному учреждению надо будет решать. По итогам рейда 69 детей беззаговорочно готовы в школе. Мы посетили 117 э, семей и 69, вот безоговорочно, то есть уже никаких мер принимать не надо, дети готовы к школе. И не только в материальном плане, но и психологически готовы к школе, они обязательно приступят к занятиям. Вот по остальным детям, в общем-то, там еще требуется какое-то вмешательство комиссии или по образовательному учреждению надо будет решать. Дмитрий Крисяинов, Артем Баруткин, информационная программа День города.